мудрости Соломоновой чтение. Творенницы его веки живут, и Господем здании, и попечение их умышнего. Всего ради имя царствия благолепия, и не взломроты от руки Господни, за ней десницу и покрытия, и мышцы защитит их. Примет все уже рвение свое, и вооружит тварь вместе врагов, облечется в броня правды, и возложит шлем сукни лицемерия, примет сит непобедимый, преподобие, постриже напрасный гнев во оружие, споборит же с ним мир на безумные, поймут правомочные стрелы полнили, и я подбора круто лука боков на намерение плытя, и от каменометные ярости исполнут падут грады, возле готовит на них вода морская, реки же потопят я нагло, сопротив станет и дух силы, яко вихрь развеет их, и он усташит всю землю беззаконие, и злодейство превратит престолы силы. Слышите, умо царие, и разумейте, навыкните судьи концев земли, глушите держащие множество и гордящиеся полуродих языков, якуда